Если ты хочешь быть в форме и питаться вкусно, то эти сырники твой новый must-have. Сохрани, а то ведь потеряешь. Засыпаем 300 грамм творога в блендер и добавляем 3 куриных желтка. Сверху 5 столовых ложек рисовой муки. Далее ванилин и сахарозаменитель. И тщательно взбиваем все до однородной массы. Для меня эстетика не главное, поэтому накладываю по-авторски и готовлю на несколько дней вперед. Отправляем в духовку на 30 минут и готов. Напиши в комментариях здоровье, и я вышлю тебе еще больше вкусных и полезных блюд. Подписывайся, у меня в блоге ты найдешь много полезного для себя.